Здравствуйте! В эфире рубрика «Чашка кофе» и я его ведущий Аскер Пириев. Сегодня у нас в гостях Толганай Тулеубай. Будем говорить о гостиничном бизнесе. Толганай, здравствуйте! Спасибо, что нашли время с нами встретиться, побеседовать. Нам очень интересно проговорить про отечественный гостиничный бизнес. Давайте начнем с того, как вы сами к нему пришли. Как я пришла в гостиничный бизнес, я в этой сфере работаю более 5 лет. Изначально я начинала работала в Кремниевой долине в сфере технологий и работала именно в компании, которая обеспечивает онлайн-маркетинг-платформу для именно сектора гостеприимства и развлечения. И проработав какое-то время в этой компании, меня пригласили в США, в Калифорнии, да. И проработав какое-то время именно в этой сфере, в сфере продвижения и онлайн-маркетинга, мы работали в основном с торгово-промышленной палатой как в Калифорнии, так и с СКАМы. Это торгово-промышленная палата средиземноморских, там 26 городов из разных стран. И после этого меня пригласили работать в гостиничную сеть Rixos. И вот так началась теперь моя работа уже как бы изнутри. Если я раньше работала с сетями, с разными сетями международными отелей, и так началась моя карьера уже работы непосредственно в Ну а вот не сложно было вот этот стыковой момент, скажем, время, когда у вас была практика в Соединенных Штатах и у нас потом в Казахстане, как это все, насколько она гладко прошла этот период? Перед адаптацией вы имеете в виду? Да, да. Но перед адаптацией, конечно, занимает какое-то время обязательно. Тем более, да, это совершенно разные страны, разные культуры. Но учитывая, что я начала работать сразу в международной сети, поэтому и международные стандарты, они, в принципе, одинаковые. И мы видим, в принципе, тех же гостей из разных континентов, из разных материков. Поэтому, да, и благодаря и команде, с которой я работала, и вообще этой сферы, которая, в принципе, она очень такая мультикультурная и международная, поэтому этот период прошел довольно гладко. Вот чем отличается казахстанский отельный бизнес от тех, которые вам вообще знакомы? Может, американский, там сравнения какие можно проводить вообще? Ну, если проводить параллели, то это как бы на данный момент в Казахстане, так как сам въездной туризм, он не совсем развит, конечно, то, что гостиничная вот эта сфера в Казахстане, она коренным образом отличается тем, что основную массу, основную львиную долю, да, гостей обеспечивает именно туристы, вернее, гости, которые приезжают да, их называют бизнес-трейлерс, это люди, которые приезжают деловые туристы, скажем. И, конечно же, для этого хорошо было бы, сейчас уже и правительство принимает очень много мер, да, с развитием, вот именно для развития сферы туризма. Ничего не хватает именно гостиницам, это огромного потока туристов, которые, скажем, да, если, к примеру, если сравнивать с моей прежней работой, да, это, конечно, Калифорния, где приезжают очень много туристов, особенно город Сан-Франциско. Это, по-моему, 14-й город, который самый посещаемый в мире. Конечно, там люди приезжают как, да, по деловой линии, так и люди, которые приезжают просто как туристы. Чего в Казахстане, это, конечно, этот поток он не поставлен. Ну, конечно, ведутся работы, да, сейчас вот буквально только на прошлой неделе создали национальную компанию «Казахтуризм». Конечно, это все будет, со временем это все будет налаживаться. Тем более, вообще по оценке Всемирной торговой организации, Казахстан потенциально может принимать около 40 миллионов туристов. На данный момент это на много-много цифр, если я не ошибаюсь, меньше 4 миллионов мы принимаем, вся страна. И если развивать эту сферу, в принципе, у нас очень много красивых мест, у нас огромная страна, у нас огромные ресурсы, у нас очень красивая природа. Именно вот этот поток, если поставить, привлекать больше иностранных туристов, также развивать внутренний туризм, чем, в принципе, сейчас, да, многие структуры этим занимаются, тогда можно уже будет говорить, что к нам приезжают туристы. На данный момент, да, те отели, да, независимо от их звездности, от их ранга 3 звезды, 4 или 5 звезд, в основном эти отели
Эти отели работают на тех людей, которые приезжают в командировку. Это и очень мало среди них людей. Это сейчас, да, появились китайские туристы, и благодаря Экспо сейчас уже растет и больше узнают о нашей стране. Также буквально вот в этом году за последние несколько месяцев о Казахстане именно как туристическом дестинейшене уже заговорили в Huffington Post, в таких именитых мировых изданиях заговорили о Казахстане как о новом месте, дестинации, которую нужно посетить вот в 2017 году. Но думаю, что в будущем, да, потихоньку мы уже движемся к тому, что у нас в будущем мы будем уже принимать потоки иностранных туристов, и так и внутренний туризм также будет развиваться. Опять возвращаясь к своему вопросу, немножко расширяя его. Скажем, вы сказали, что зависит от потока туристов. Скажем, обеспечили поток туристов. Насколько город Астана, либо вообще Казахстан в целом, ну давайте будем говорить больше о городе Астана. Насколько город Астана сможет принять большой поток туристов именно в сегменте гостиничного бизнеса, и насколько профессионально мы это сможем сделать? Мы к этому готовы, во-первых? Скажем, вот поток туристов наладился, там все это решено. Дальше, насколько мы это профессионально Да, можем? Аскер, это очень хороший вопрос и очень актуальный вопрос на данный момент, потому что когда мы говорим о гостиничной сфере или о туризме, это не только проживание гостей, да, это инфраструктура, это, вот, как вы правильно сказали, готов ли город принимать. На данный момент именно сейчас стоит вот дефицит именно кадров, отечественных кадров именно в сфере гостеприимства. Это один из таких, скажем, одна из таких проблем. Над этим работает. В стране есть ряд, скажем, учебных заведений, которые выпускают специалистов в этой сфере, которые проходят практику, они сотрудничают с иностранными своими коллегами. Во-первых, надо обучить, конечно, персонал готовить свои кадры. Если, к примеру, до сегодняшнего дня, за последние, вот, скажем, 20 лет, в основном менеджмент состоял в этой сфере из иностранных специалистов, да, сейчас уже прошло определенное время, когда мы уже готовы выпускать своих, и, конечно, чтобы и стандарты гостеприимства были уже на этом уровне, по мировым стандартам. Это во-первых. Во-вторых, насколько город, в первую очередь я скажу, что мы постоянно, да, по своей работе я сталкиваюсь, так как я работаю именно с гостями, с клиентами, с общественностью, я постоянно сталкиваюсь, именно слушаю отзывы наших гостей. Отзывы, так как мы находимся в столице, да, в сердце Астаны, по роду своей деятельности, постоянно мне приходится слушать, разговаривать и слушать отзывы наших гостей, да, в частности, именно иностранных гостей. И все отмечают, да, основная масса наших гостей отмечает, что у нас очень безопасный город, очень безопасная страна. И буквально недавно мы сотрудничали с акиматом города Астаны и с Генеральной прокуратурой, где проводили опрос именно всех иностранных туристов, проживающих во всех гостиницах Астаны, чтобы узнать, насколько они чувствуют себя безопасно в нашем городе. И это дало очень хороший результат. И Это основная составляющая безопасность. В противном случае, это сами понимаем, к чему может привести. Хорошо. Номерной фонд города позволяет ли принимать большой поток? Или какое количество туристов может принять в год? А то сейчас в последнее время постоянно строятся новые отели, открываются. Но примерно заполняемость, примерно знаем, какое количество там в процентном соотношении. Достаточно ли в Астане номерного фонда? Нужны ли новые отели у нас? На данный момент достаточно, потому что согласно статистике города, в среднем около 25% только, это если брать в среднем, да, отели заполняются, но учитывая, что пятизвездочные отели, они, например, первый и второй квартал года, эта цифра была намного выше, но в среднем, если брать по всем отелям города, эта цифра, она очень-очень низкая. Поэтому страна и город нуждаются в потоке именно туристов, не только иностранных, но и внутренних тоже. Если развивать внутренний туризм, в принципе, мы можем здесь делить. На данный момент ситуация, вот примерно картина такая. В общем, номерной фонд позволяет, нужны туристы, это понятно. Есть проблема в персонале. Остается только заводить побольше туристов и формировать более благоприятную бизнес-атмосферу, скорее всего. Или же сейчас очень актуально стало говорить про эко- и этнотуризм в Казахстане. Насколько это вот в нашем случае, в случае города Астаны и
приближенный район этого города? Как она, насколько она интересна может быть для туристов? А вообще вопрос именно экотуризма, кстати, она является одним трендовым, да, именно вот в этом году, потому что люди тем более этот год ООН объявил годом устойчивого туризма, и, конечно же, интерес туристов возрастает именно вот в этом плане. Что касается, тем более, да, тематика нашего экспо, который сейчас проходит в стране, именно альтернативная энергия, и, конечно же, людей интересует, да, к примеру, меня как путешественника, мне тоже было бы очень интересно, именно вот как путешественника, как туриста интересует именно вот такой туризм. Что касается этно, вы знаете, это очень интересная такая тема, на которой мы могли бы поднять количество именно иностранных туристов. Потому что мы все сами понимаем, да, это наша страна и наш регион, он совершенно сравнительно, он новый на карте мира, и поэтому людям из других стран очень интересно побывать в этих странах. Да? Это может быть экспо, это может быть этнотуризм. К примеру, вот на последнем форуме по туризму в Швейцарии там был представлен очень интересный проект. Это проект этнического казаха, проживающего в Швейцарии. Он как раз создал такой ресурс, где он рассказывает именно туристам, тем, кому интересно посещать именно страны Средней Азии. И именно с акцентом на такое с национальным колоритом. И, конечно же, интересно, я посмотрела динамику развития вот именно этого сайта. За полгода, как только сайт выпустился, они продали 1600 таких туров именно людям только именно вот в этой части Европы. Это говорит о том, что интерес именно к такому этнотуризму, он есть и он растет. Просто в этнотуризме, что меня больше привлекает, то, что очень много людей могут быть заняты в этой сфере деятельности, то есть дополнительный источник работы, занятости, это немаловажно. Другое дело, нашим людям тоже нужно понимать, что необходимо для туристов, что может быть для них интересно. Другими словами, я говорю так, почему мы эту красоту не можем продавать? Продавать нужно все, что есть, потому что, отдыхая за границей, мы эту соленую воду или песок мы с собой не привозим. Временно пользуемся и оставляем, поэтому у нас есть хороший потенциал снег, Ближний Восток, они вообще его не видят, но почему-то этот снег продавать мы здесь не можем. Что можно в этом направлении еще сделать? Как мы можем, скажем, кавычки, воздух наш продавать? Воздух продавать, знаете, воздух продать можно всегда. Можно, да, при желании. Вот чего не хватает? Почему у нас до сегодняшнего это не происходит? Что нужно менять, чтобы это произошло? Я думаю, что на самом деле очень много людей, которые хотят работать в этом направлении. Я думаю, что именно в этом направлении необходима поддержка государства. К примеру, да, скажем, я захотела открыть какой-то этноаул специально для иностранных туристов где-то, скажем, в Центральном Казахстане или где-то создать вот такие исторические, да, по каким-то историческим мотивам создать такое место, но для этого, опять-таки, это инфраструктура, это нужно обязательно, да, и поэтому нужна, вот, к примеру, у нас в государстве очень хорошо налажено именно финансирование, да, скажем, малого, среднего бизнеса, у нас есть ДОМУ, у нас есть НАТОР, и именно хорошо было бы в этом направлении больше развивать и больше поддерживать бизнесменам. Это, конечно, да, вот как вы правильно сказали, это создание рабочих мест, это привлечение, в первую очередь, это привлечение туристов и денежного потока в страну. Но есть мировая практика и опыт, как это все происходило. Другими словами, подводят дорогу электричество в воду, говорят, занимайтесь бизнесом. Я думаю, что это самое лучшее решение. Я уверен, что к этому мы и придем. На самом деле мы восхищаемся, но это восхищение остается только у нас. Это можно и показывать, и продавать. Другое дело, вообще гостеприимство у нас это в крови. А когда можно это гостеприимство еще за это брать деньги, я думаю, должно быть всем интересно. Толганай, вам большое спасибо за содержательную беседу, информацию. Желаем вашей гостинице процветания, благодарных клиентов, нам побольше туристов всему Казахстану. А я напоминаю, что в эфире была рубрика «Чашка кофе». Я его ведущий Аскер Пиреев.
Всего вам доброго, удачи в делах.